постоянно полным, наполненным, я бросаю в эту вазу монеты. Так заведено. Сначала бросаю гривны, потом бросаю доллары. Теперь вытягиваю евро, швейцарские франки, форинты, польские злотые и чешские кроны. Дай Бог, чтобы казна Нашего с вами села была постоянно полная. Я надеюсь, что в этой вазе будут постоянно цветы. А цветы означают, что громада это одно целое. Она будет работать как один, единый, сплоченный кулак. Как сплоченный коллектив. И работать будет на созидании. Удачи всем. А вам приятного-приятного отдыха. С праздником всем. Спасибо огромное, Василий Васильевич. А на сцену приглашается Ковган Виталий Владимирович, директор феодосийского общества, организации «Феофест». Еще подарки, друзья, аплодисменты. села Береговой. Дорогие гости, как-то был проведен в городе Феодосии социологический опрос. Чем же вообще-то интересен город Феодосии для жителей, для гостей? И оказалось, что Феодосию нашу знают по трем позициям. Первая позиция – это, конечно, наша знаменитая картинная галерея Айвазовского. Вторая позиция – это прекрасные золотые пляжи. И ваше село как раз находится на берегу этого прекрасного золотого пляжа. И третья позиция, по которой знают феодоссию и феодосийцы, это международный феодосийский винный фестиваль, который я сегодня представляю, и который у нас будет проходить уже третий раз подряд, в сентябре этого года. Конечно, фестиваль бы не состоялся, если бы. Мы не ощущали помощи и поддержку со стороны жителей, граждан города Феодосии, со стороны властей. Горячую поддержку мы постоянно чувствуем и со стороны власти села Береговое, и жителей села Береговое. И за это вам спасибо. Позвольте мне поздравить вас всех, дорогие друзья, с праздником. Пожелать вам счастья, здоровья, успехов в дальнейшей работе. И вручить наши подарки. Вот Василий Васильевич сегодня говорил о казне. Ну какой же праздник без вина? Поэтому прежде всего позвольте вручить вино, чтобы сегодня вы, Сергей, Ильич, по 50 грамм хотя бы могли позволить. Это а здесь вино фестивальное. Таких было выпущено всего лишь 200 бутылок. И позвольте вам, дорогие друзья, вручить картину. Называется «Утро на море». Так вот, чтобы всегда береговому сопутствовал рассвет и никогда не было заката. С рассветом и с праздником, дорогие друзья. Спасибо огромное вам за такие замечательные слова. Огромное всем спасибо за подарки. Ну еще, наверное, одно качество знаю всех недосильцев и береговой, это за нашу чуткость, за нашу Тут трепетную и нежную, как мы любим всех своих гостей. Это за нашу жизнь деятельность, за нашу гостеприимность. То, что у нас очень присутствует. Дорогие друзья, дорогой Сергей Федорович, мы все знаем, что в этом году прошел конкурс авторских работ на лучший логотип села Береговое. Активное участие в этом принимал депутат Берегового сельского совета Юрий Сергеевич Павлухин. Победителем конкурса стала Шеремет Наталья Юрьевна. Мы приглашаем ее на сцену и приглашаем Юрия Сергеевича для поздравления победителя. Итак, ждем нашу победительницу, друзья. Шеремет Наталья Юрьевна, ваши бурные аплодисменты! Победитель конкурса «Лучший логотип села Береговое». Мы, мы подарки разделили. Я грамоту вручаю, а Юрий Сергеевич, наверное, премию. Премию и Аплодисменты.